Територія життя це благодійний фонд, що створений для координації дій волонтерів і допомоги армії та жертвам війни на сході. Ярмарку організували спільно з нашими школами, де учні робили такі от вироби маленькі, великі. А всі вони там знаходяться. Можна їх купити за якусь символічну ціну. Я вже. Запорижья козаки мои батьки. Запорожская область тоже самая самая яркая ну, на количество добровольцев форма только вот выдана тактические наборы есть все присутствует помощь канадская приходит Перемога. оставайтесь всегда в духе ну, только что буквально вот стояли звонили вот э, автобус когда выехал пацанам на волноваху. Мы говорим, вот нас привезли в Щерса сюда, там все хорошо. Они говорят, хотел мадам сказать. <рисؤال> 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 Говорит, мы, блин, даже сидим, мы охерели. Ну, типа того. Я говорю, все нормально, пацаны, не давай. Хочется пожелать ребятам, которые здесь есть, вот когда волонтеры реально собирают деньги, очень важно, чтобы не только они, вот, вот эта атмосфера, она передавалась тем людям, которые потом эту технику используют. Потому что, вот, допустим, ремонтники, о которых вы говорили, это ребята, скажем так, от Бога. Вчера двигатель мы поставили, сегодня машина уже выехала. Это реально раз 23 который вчера мы делали. И я взял действительно сюда, с Артемовска, 8 человек, которые в состоянии поднять 11 машин, и они у меня во вторник, в среду уедут. Но может какая-то не сразу, там мы ее отвезем и там закончим. Не надо бояться тогда, когда надо стрелять, не надо. Потому что ты можешь подвести товарищи. К сожалению, это было, и было неоднократно. Я это видел лично. Надо просто делать свою работу, тогда будет вокруг окружающим действительно легче.